Мы действительно играли в Германии, это был не турнир, это были friendly game, товарищеские матчи с национальной командой Германии, того же возраста, что и наши девчонки. Проходил этот товарищеский матч в городе Хемниц, это восточная Германия, бывшая ГДР. Значит, мне понравилось настрой моей команды. Я услышал, как девочки, обнявшись перед игрой, пели гимн, это немаловажно вообще, это очень важно, пели гимн. Но сама игра показала, на чем надо работать. Не все получилось, но есть отдельные очень хорошие моменты. И, в принципе, несмотря на то, что мы две игры проиграли, проиграли мы в товарищеских матчах и проиграли команды хозяевам, в принципе, где многие факторы были не на нашей стороне. Один из факторов, который, в принципе, повлиял на результат игры, это неготовность нашей команды играть в тот баскетбол, который сейчас практикуют многие команды в Европе. То есть очень жесткий. Никто, в принципе, не посыпает голову пеплом. Мы смотрим с оптимизмом будущее. У нас очень хорошие дети, очень перспективные дети. К сожалению, эти дети еще не обыграны. Сборная Германии до этого сыграла уже несколько товарищеских матчей. Как они мне объяснили, у них это уже был седьмой, восьмой матч, а мы играли первый, второй. Мы просто немножко находимся на разной этапе подготовки. Будем исправляться, будем думать как добавить, за счет кого добавить. Я думаю, что все будет очень хорошо. И на чемпионат Европы мы пристанем совсем другой командой. И цели наши, в любом случае, это только призовое место и вывести нашу сборную в дивизион. Это наша основная цель. Кубок, традиционный кубок Балтики. На этот кубок выезжает сборная Украины уже не первый год. В прошлом году мы играли там, но играла юниорская сборная. В этом году они проводят для кадетов. Мы выезжаем туда 18 числа. Есть проблемы в сборной туда не сможет ехать несколько игроков из-за визовых проблем. Поэтому мы едем туда немножко в ослабленном составе, но цели не меняются. Мы в каждой игре стараемся играть на... только на победу и отрабатываем свои определенные схемы. Вообще нету никаких ни претензий ни по питанию, ни по спортивному залу, ни по, ни по обмундированию, ни по мячам, ничем. У нас все есть. Осталось только хорошо подготовиться, хорошо выступить.